получить облегчение от любых заболеваний, страданий и возместить утраты к Иисусу. Поставить в храме очень толстую восковую свечу и зажечь у распятия. В дар Иисусу. И пожертвовать в храм деньги. Тихо сказать. В дар Иисусу. И постойте у распятия. И идите к выходу в церковный дворик. И сидите в церковном дворе. И приступайте к ритуалу. Господи Иисус Христос, Ты всех исцелял и всех прощал. Так и меня исцели, избавь от моих страданий, от всех моих болезней, от моего горя дай облегчение, чтобы страдания мои стихли и не возобновились бы никогда. Нет сил страдать. Вытащи меня из долгов, нищеты, клеветы, горя и несчастья. Исцели мои душевные и физические страдания. Нет сил терпеть. Замучила тоска и горе. И боль от утрат исцели. Отмоли мои грехи. И отпусти их мне. Отмоли у других богов мою судьбу и меня. Прошу и заклинаю. И можете уходить на час-два, после вернуться и снова поставить толстую восковую свечу у распятия или пожертвовать деньги. В дар Иисусу. И после снова вернитесь во дворик, вглядитесь и тихо продолжайте. Делаем вторую часть ритуала. Господи, пошли мне взамен утраченного не хуже, а лучше, чем утратил и потерял. Отмоли за меня, сам так не сумею. Отмоли у других богов и верни. Прошу тебя и заклинаю. Самое лучшее, если в церкви идет параллельно служба и дымит ладан. Он будет фимиамом. И еще сильнее сработает, если в церковном саду цветут цветы. Служба плюс цветы в саду. Тогда ваш ритуал удался полностью.
Если не цветут, то принести букет с собой и после попросить его поставить у распятия. И если все сделаете правильно, то боли душевные погаснут, страдания смягчатся. И часть утраченного возместят. Я делаю ритуал в церковном саду. Свечи очень толстые поставили. И первый раз, и второй. Служба идет все это время. Очень даже странно. 2 часа. Почти был перерыв, она все продолжается. На службе мы тоже были. И свечки ставили, и деньги жертвовали. И не маленькие. Так что ритуал очень удачен. И очень много цветов в церковном саду. Снимать у нас внутри церкви нельзя, поэтому я показать это не могу. Никак. Но ритуал идет отлично просто.